Сегодня мы расскажем об одном из интереснейших людей, живущих в нашем городе. Все мы знаем, что история Ленского района начинается с ямщиков и уходит глубоко своими корнями в 17 век. Ну, конечно же, сейчас на улицах города не встретишь ямщиков, но есть такие люди, которые частичку истории воплотили в своей повседневной жизни. Александр Николаевич занимается лошадьми уже очень много лет. Его знают селенчане. Он выезжает на улицы города Ленска с запряженными в упряжкой лошадьми и катает детей. А сегодня, в этот день, нам посчастливилось, нашей съемочной группе посчастливилось тоже прокатиться на санях Александра Николаевича вместе с его прекрасными лошадьми. Ну что, Сиен, ты прокатишь нас? Жеребец только и ждал команды хозяина отправиться в путь. Мы расположились в санях и поехали на экскурсию. Пошли. Прокатились с ветерком, получили массу положительных эмоций. И могу сказать за себя, порцию адреналина тоже. Наша съемочная группа проехала только на санях. Верхом на втором коне деньке все-таки мы не решились. Слишком лихой и борзый. Управиться с ним могла только ученица Александра Николаевича Лолита. Девочке удавалось это довольно легко. В данной ситуации он как бы быстро бежит, а Сиен медленно. Он хочет перегнать его и как-то останавливаю его. С детства мне прям нравилось эти лошади. И вот решила, нашла клуб, конный клуб «Аргамак», который мне дал, считаю, такую хорошую подготовку, увлечение, что я умею теперь ездить, управлять лошадью. Для Лолиты кони – это увлечение, а вот для героя нашего репортажа – целая жизнь. Александр Николаевич родился на Дальнем Востоке, но родиной считает Волгоградскую область, куда они с родителями переехали, когда он был совсем ребенком. Там прошли школьные годы молодого человека, там началась студенческая жизнь. Александр закончил техникум лесного хозяйства, поступил в институт. В перерывах между учебой отслужил в армии и успел поработать пастухом коров. После окончания института работал по специальности по направлению лесного хозяйства. Так как техникум был за плечами, институт это уже, как говорится, дорога протаренная. Вот. Ну и работал и в Омской области, и в Волгоградской области работал. Вот. На сплаве леса пришлось поработать. Но жизнь сложилась так, что герою нашего репортажа пришлось переехать в Ленский район. Суровая Якутия сразу понравилась Александру. Мужчина признается, что в душе он лесовод, поэтому, увидев тайгу, он уже не думал вернуться на родину. Здесь тайга. Вот. Тайга это такой мир, вот, что его нигде нет. Я раньше жил в Волгоградской области, потому там степи. Вот. Лес есть, конечно, но совсем другой. А тайга здесь все естественно, здесь все. Вот. А там в Волгоградской области там в основном посадки рукотворные. Вот. Вот. Я проработал здесь 15 лет в лесхозе, ну, как сейчас называют лесничество. Но было такое, что уходил отсюда, был не согласен с чем-то и как-то. Вот. По-всякому было. Но я работал инженером охраны леса, вот, работал лесничим. Вот, ну, на пенсию ушел с должности начальник пожарно-химической станции. Вот. Значит, и тушить лесные пожары приходилось, и все. Вот, в принципе, то, что мне ближе, о том я и могу сказать. Александр Николаевич уже много лет на пенсии. Сложно, признается, было уйти на заслуженный отдых, когда еще полон сил, энергии и желания что-то делать и приносить пользу окружающим. Но жизнь такова, что всему свое время. Уйдя на пенсию, герой нашего репортажа посвятил себя любимым увлечениям, на которые до этого не хватало времени. Завел лошадей, о которых мечтал с детства, и начал постоянно ходить в тайгу, охотиться и просто отдыхать. Я вырос на лошадях, в принципе. Вот когда пас в детстве, вот, я вырос на лошадях, вот, потом у меня была, как говорится, ну, свой конь. Ну, свой, не свой, ну, в общем, на лошадях. Я знаю, что это за животные, вот, они могут быть преданными, они и выручат, и спасут, вот. Это очень-очень, как говорится, умные животные, но относиться к ним надо и воспитывать тоже. Вот. Ну и поэтому я купил сначала одну годовалую кобылу, вот, я ее обучил. Вот. Все, я также запрягал ее, ездил на ней, и под вьюком она ходила, ну, значит, груз возила на спине. Вот. В общем, была спокойная, можно было все. И тут и Дед Мороза вывозил на ней, и ребятишек катал, хорошая кобыла была. Но погибла. Вот.
Погибла, не знаю, как, при каких обстоятельствах. Вот осталось от нее 2 сына. Вот. Один Сиен, второй Денек. Денек почему? Родился в день моего рождения. Ну и стал Деньком. Вот. Вот сейчас у меня 2 коня. Вот. Обои они обученные и в седле, и под вьюком, и в упряжи. Вот. Обои обучены. Ну, у каждого свой характер. У каждого. Один поспокойнее, а второй, вот этот Денек, он моложе, жеребец. Вот. Ну, балбес, одним словом. Вот. Но все равно как-то я уже до такой степени не привык. Да и я привык, и жена тоже привыкла. Вот. Хотя она их боится, не подходит. Вот. Ей только что, жене моей, низкий поклон, что она меня терпит с моими лошадями. Вот. Поддерживает и, в общем... В этом вопросе она понимает. Понимает и не только Яна Дмитриевна, как говорится, на одной волне с Александром Николаевичем. Так бывает редко, но этим людям повезло, что они, имея общие интересы, встретились и образовали семью. У них сегодня одни увлечения, одна цель, одна жизнь на двоих. Им не скучно вместе, и если кто-то захотел отдохнуть, а отдохнуть это значит пойти в тайгу, то другой обязательно поддержит идею. Охота, рыбалка, сбор ягод и грибов – все это только вместе. Яна Дмитриевна, как и ее супруг, очень любит тайгу. При уже личном знакомстве мы с Сашей выяснили, что у нас общие интересы, потому что я человек из деревни, так скажем, да, и с малых лет, как говорится, знакома с природой. Почему так говорю? Потому что, когда я маленькая была, я вот нынешних детей не знаю, меня мама всегда брала с собой в лес по ягод, по грибы. И у меня вот, так скажем, пристрастие ходить по грибы, по ягодам. Я без этого не могу. Я и обычно отпуск стараюсь брать именно август-сентябрь месяц, чтобы быть, как говорится, это на сборах ягоды и грибов. У нас в деревне есть свой участок, тоже вниз по реке. Я там очень люблю бывать. Да. Если есть возможность, я с братом уезжаю туда надолго. Ага. В лес стоит этот домик у нас чисто в сосновом бору. Да, и очень-очень там красиво, там тишина. И именно на берегу стоит реки, нашей реки Нюя. Вот. Сидишь через окошечко, все видишь, что творится на реке, на том берегу. Вот. И мы постоянно туда ездим. Там тоже, так скажем, относительно дикая природа. Так что там можно спокойно, например, сидя в домике, увидеть на том берегу и медведей можно увидеть, и изюбра можно увидеть, да, что они там гуляют, питаются. Вот. Там мне нравится, да. Ну, не знаю, но я скажу про себя, что я дитя, наверное, природы. Как возможность появлялась куда-то вот съездить, мы с ним всегда вдвоем ездили. Летом на лодке, зимой на санях, естественно, да. И в первый год, когда мы начали с ним жить, Новый год, очень теплая погода попалась. Минус 10 градусов было, помнишь, да? Да. И вот мы ездили туда, на его участок, жили неделю. Очень даже хорошо было. Ходили на лыжах, да, гуляли больше, так скажем, по лесу. Вот. Вот это мне нравится, вот такая обстановка. Александр гордо признается, что его Яна ориентируется в тайге не хуже опытного охотника. У нее 5 братьев, все в тайге. Вот. Ну, говорит, что, как она говорит, что если меня не брали, говорит, в тайгу, я устраивала истерики. Вот, брали. Вот. И все, и в тайге. В тайге она человек свой, понимаете. И приготовит, и ягоды, и все. Тайгу не боится, может идти. Тайгу не боится, ну как. Единственное, что стрелять не умеет. Говорит, зачем вы мне, братья, были, стреляли. Все. То есть в тайгу вы ходите хоть вместе, если возможность туда? Если есть возможность, мы на покос туда, вот отсюда 25 километров, Яна садится вон, в сани, берет позже, я рядом еду на коне верхом, вот, она едет на санях. Вот. И 25 километров мы зимой, в январе месяце, мы уезжали на покосы, жили там неделю, там вот типа такого зимовья, чуть побольше. Вот. Жили там неделю, прекрасно. Мы ходили. Мороз тоже был, да, Ян? Вот. Вот. Мороз, мы выходили, вот.
солнечный день, да, мороз, ну и что, вот. Печка тоже так же, печка топится, все, вот. Мы с удовольствием там жили, и вот сейчас не получается съездить, вот. Прямо аж это, на душе тяжело, вот. Ну, не получается сейчас. Во-первых, я работаю, это не может не совпадать, и все, вот. Тут лошади, они здесь база уже, вот. То у меня там сено было накошено, мы запросто могли туда уехать, там сено есть, все. Вот. Дал сено лошадям, и все. А сейчас там сена нету. Ну, в общем, ну, я думаю, что все наладится. Без сомнения, все наладится, имея позитивный настрой, как у героя нашего репортажа, любя людей, окружающий мир и жизнь, конечно, все сложится, как он мечтал. Супруга Александра рассказывает, что у него всегда все получается. А силы им обоим придают совместное увлечение и, конечно, лошади. Они сегодня неотъемлемая часть их жизни. Если выезд в тайгу, то только на лошадях. Охота тоже без сиена и денька невозможно. Я с детства тоже связана с лошадьми, потому что мой папа всегда ездил на лошадях. У нас всю жизнь были лошади дома. Вот. Тоже папа ездил на санях, на седле. А и охотились они на лошадях. Поэтому для меня это не ново. Это как бы нормальная стезя. Конечно, лошадь одна без собаки на охоте бесполезна. Именно этот союз, правильно сработанный, дает хороший результат. Когда лошадь и собака, они сработаются, вот, то охотнику, ну, просто это удовольствие. Вот. Все, собака залаяла, конь знает куда. Он сразу поворачивается и пошел. Вот. Ну, там уже только сам держись и от веток уворачивайся. Вот. Если, например, ты ногами идешь, вот, чисто ногами идешь, собака залаяла, ты можешь туда и 15 минут идти, вот, и 20 даже минут идти можешь сюда. Вот. Через 5 минут, наконец, ты будешь там. Все. Он знает, как пройти, он сам идет. Вот. Все, подошел, выстрелил, не боится. Вот. Выстрелил, соболь упал, слез, поднял и все. Я даже видел, что у якут один, незнакомый, правда, вот, старик якут. Вот. Раз что-то сказал собаке, та взяла, хоп, и ему на коня прям подала соболя. Он хоп, мешок. Ну, говорит, поехал, даже не слазил с коня. Вот. Он просто сидел, с тозовки выстрелил, соболь упал, собака подняла, вот, и поехал. Говорю, ох, ловко-то, дед, у тебя получается. Вот. А как же хотел. Вот. Ну и все, и разошлись. А сейчас вы ходите на охоту? Да нет, в этом году у меня ничего не получилось. Вот, в связи с тем, что сено не накосил. Вот, год был плохой. Да и некогда я устроился на работу как раз. Вот, и некогда было. Я не накосил сено. Так что в этом году с кормами у меня очень плохо. Вот если сейчас выручат люди, пришлось взять кредит. В общем, летел я добро. Вот. Александр много лет выезжал в тайгу со своим верным другом, помощником охотничьей собакой Варяг. Без него, как и без лошади, он не представлял своей охоты. Совсем недавно Александр лишился верного друга. Собака пропала. Вот у меня, как сказать, у меня вот пропала собака. Вот, 9 лет он спал около моей кровати. Он в квартире жил у нас. Вот. Умница был, абсолютная умница. Он, значит, соболей, медведя лаял, вот. Мог и утку достать. Вот. С утками вообще, на утку вообще с ним было охотиться, это милое дело. Потому что он забегает на озеро и начинает гнать на охотника уток. Вот. Прямо он нагоняет потихонечку, бежит по берегу, они плывут от него, и прям к охотнику подплывает. На выбор бей. Вот. Понимаете? Ну, пропал. Вот. Я пошел на работу. Вот. Он всегда ходил со мной. Вот. Я на сутки. Вот. Он пошел, он все знает, ему 9 лет было, он все знает. Вот. Варяг, побежал. Ну, думаю, придет сюда. Сюда пришел, я позвонил девчонкам. Говорю, пойдите, привяжите, там на соседней улице бабушка живет. Он часто у нее был, знает ее все. Привяжите там. Они его привязали. Он в 7 часов утра завыл, бабушка взяла его и отпустила. Ну, куда ты уйдешь? Все, больше его никто не видел. Скорее всего, просто пес ушел, подумал, что я его предал. Ушел, лег и умер. У таких собак это бывает.
как грех на моей душе. Очень больно, тяжело. Прикипаю я душой к животным. Вот, и очень больно. До сих пор, рассказывает Александр Николаевич о варяге с горечью утраты. Прошло 3 месяца, как он пропал, а боль так и не утихает. Без своего варяги, герой нашего репортажа, в тайгу больше так и не ходил. Заводить другого пса Александр не планирует. Решил, достаточно лошадей. Тем более, что содержание 2 жеребцов очень хлопотное и затратное для пенсионеров дело. Конечно, затраты на них, вот, и приходится с семейного бюджета отрывать куски добрые. Вот. Тяжеловато. Вот. Тем более, что пенсия, она работает. Но вот мне тоже пришлось идти работать, чтобы только их продержать, прокормить. Они у меня содержатся полностью на открытом воздухе. Вот. У них нет никакого помещения, есть навес, ну как типа палатки, это защита от ветра. А так они полностью. Вот. Ну, во-первых, хлопотно, и здесь на участке я еще не построил ни конюшню, ни сенник, ничего. Им даже и 55 будет не страшно, лишь бы они были сытые. Вот, вот когда больше 45, то я им вольно даю сено. Сколько не съедят. Вот. Ну, до 40 градусов еще как-то там немножко ограничиваю, вот, но не сильно. Потому что если начнешь им давать мало, начнут худеть, вот, начнут мерзнуть. А так вот, конечно, в месяц у меня на 2 лошадей, вот, если даже не брать уход, уходит не меньше 20 тысяч, не меньше. А так, если все это с уходом, где-то 30 тысяч. Мы поинтересовались у Александра, имея столько затрат и хлопот, не приходила мысль продать жеребцов? Почему? Он уже не спросил. Почему? Нет, ну как, ну прикипаешь душой. Кони Александра очень статные, лоснящаяся шерсть, красивая ухоженная грива. Сразу виден хороший уход и полноценное питание. Силы у них тоже хоть отбавляй. Они и под седлом идут, и в упряжке. Пробовал я, значит, детей катать в парке, ну, чтобы чисто заработать, это вот, чтобы их прокормить. Только вот на сено, на овес. Выдался день, погода нормальная. Люди пришли в парк, кого-то покатал. А было и такое, что выехал, 4 часа простоял, 300 рублей заработал и вернулся. Вот. Ну, это никак. Вот. Вот сейчас единственное, весна станет, все. Да, у меня в планах сделать сани хорошие под 2 лошадей, чтобы можно было посадить сразу там сколько, 20 ребятишек. И отвезти их в кафе, если у кого-то день рождения там. Или еще, или чисто вот к детскому садику я подъехал, вышли, сели, воспитательница сели, проехали там 10-15 минут. Больше ребятишки не выдерживают, они, как правило, мерзнуть начинают. 10-15 минут. Все. Вот. Плата, ну плата, я считаю, что плату я не беру за облачную, никакую за это. Вот. Да и деньги будут все уходить чисто на прокорм лошадям. Александр Николаевич довольно часто устраивает прогулки на лошадях. Запрягает сено в упряжку, на денька садится Лолита, и они выезжают в город. Катаются по набережной, а после отправляются на площадь. Там всегда много детворы, и они, увидев упряжку, сразу же окружают Александра. Прокатиться в санях удается всегда всем. Александр Бугреев – единственный человек в Ленском районе, который наперекор благам цивилизации предпочитает жить деревенской жизнью. Каждый день он, запрягая лошадей, выезжает в город. Чаще всего, конечно, по делам. То необходимо привезти сено, то съездить на родник за водой. А когда выпадает теплый день, выезжает в парк и катает детвору. Ленчане на его прогулки в санях реагируют позитивно. Но люди как относятся? Ну, например, если едут водители показывают, вот, здорово, все. Это, понимаете, это сейчас, вот. Ну, ребятишки, да, ребятишки с желанием прокатиться на лошадке, подойти, лошадку покормить и все прочее. Сфотографироваться, я же не препятствую этому ничему. Ну, дети должны знать это, вот. Не по интернету уже подружиться с лошадкой можно, вот, и все, пожалуйста, выехал, вот, садятся люди, садятся с удовольствием, вот. Поехали, проехали быстрее, ну, значит, давайте быстрее, все. Вот. Как таковой трассы у меня своей нету. Ну, когда в парке, когда за парком.
В остальное время ребята сами идут к Александру Николаевичу. Им нравится проводить у него время в приятном общении. Учитель именно им является героем нашей передачи. Для ребят научит правильно вести себя с животными, покажет, как оседлать коня и сделать так, чтобы он слушался. Учеников у меня, может быть, и не так и много. Вот. Ну, понимаете, спокойно, например, у меня была Катя Шеина, вот, с подругой, там, с одной, со второй подругой. Вот. Это были помощники, я на них надеялся просто-напросто. Отношения до сих пор я поддерживаю, хотя они и выросли. Отношения поддерживаю, все. Вот. Понимаете, ну, вот дети. Приходили, катались. Вот. Я уезжал там по делам или куда-то на 2, на 3, на 4 дня. Вот. Я помню, что девочка Катя, вот, я еще работал в лесхозе, была у меня первая лошадь Ёлка, она только ожеребилась вот этим конем. Вот. Жеребенок маленький. Я сказал, что я уезжаю на 2 суток, а приехал через 8 суток. И я был спокоен, что у меня лошадь будет накормлена, перевязана, напоена и все прочее. Вот. В основном приходили девочки. Почему? Потому что мальчишки, они к технике больше тянутся. Вот. А девчонки с лошадям, они ездили на этих лошадях, эти девочки, плавали на этих лошадях. Вот. У меня там есть участок на той стороне Лены, взятый в аренду покосы. Вот. Там прогулки делали на этих лошадях, по тайге ездили, все. Очень-очень здорово. Вот. И с лошадями они управлялись свободно, спокойно. Вот. Вот и с этими лошадями, и кобыла, когда Ёлка была. Все. Садились и ехали. Вот. Катя Шеина с героем нашего репортажа знакома с 6 лет. Сегодня девочке 16. Она все 10 лет каждый день приходила к Александру и его лошадям, помогала убрать, накормить и, конечно, каталась верхом. Катя облюбовала Сиена, а он ее. Девочку сильный конь слушался беспрекословно. Она, сидя верхом, была полностью уверена в нем. Я познакомилась с дядей Сашей примерно 8 или 9 лет назад. В один летний день во дворе моего дома паслась лошадь. Ее звали Ёлка. Недолго думая, я пошла ее кормить и гладить. В этот день мы познакомились с дядей Сашей. Я благодарна судьбе за появление этого человека в моей жизни. Дядя Саша по-настоящему научил меня многому. Не только верховой езде, но и привил ко мне трудолюбие. Я бы не сказала, что лошади – это мое увлечение. Я полюбила именно его лошадей. Мне с ними интересно, ведь они понимают все точно так же, как и люди. Я прошла с ними очень многое. Если бы не эти лошади, мое детство не было бы таким ярким. К сожалению, сейчас я не вижу с лошадьми, так как учусь в другом городе. По прилету в город Ленск я обязательно буду навещать лошадей и дядю Сашу, так как дядя Саша стал для меня не чужим человеком. Дядя Саша – это человек, который, поставив цель, идет к ней. Он очень трудолюбивый и очень умный. Это человек, с которого нужно брать пример. Он может поддержать и дать совет. Это я очень ценю. Жеребцы Александра сегодня в самом расцвете сил. Сиену 7 лет, Деньку 6. Мало кто знает, если только не владелец коней, что у каждого животного свой характер. Так и здесь. Денек вспыльчивый, дерзкий, а Сиен – его противоположность. Они в загоне в своем, вот, они никого не пустят, никто туда не зайдет. Вот. Ну, короче, за себя тоже постоять могут. Говорят, животное по характеру очень схоже с характером своего хозяина. Так ли это? Тут-то вы понимаете как. Не знаю, вот вроде бы Сиен, он, по-моему, мне ближе по характеру. Вот, Сиен ближе по характеру. Но он тоже может учудить что-нибудь. Ну, я тоже могу учудить, да? Они вас слушают? Да, слушают. Были такие моменты, что кроме меня никому не подчиняются. Тоже как попадет. Вот то Лолита садилась на них и ездила. А тут села на Сиена, приезжает, чуть ли не в слезах девчонка. На руках мозоли, аж кожа снесена. Он говорит, вообще мне не подчиняется и все. Вообще не подчиняется и все, не идет. Вот что с конем случилось? Я тут же сажусь на коня на этого, еду, подчиняется, идет как шелковый, понимаете? Ну, кто его знает? В прошлый раз она на деньке Лолита ездила. Как идет? Нормально идет. Но я вижу, что он танцует под ней. Может боком пройти, может танцует. Вот. Вот.
танцует под ней все. Вот. Но она его спокойно держит, потому что она умелая. Она занималась у Тунгушпаева вот, лет 8, по-моему, что ли. Она умелая, она им управляет спокойно, все. Он вот. ее уже знает, да, наверное? Он знает ее прекрасно, все. Вот. И тут все, суть в чем? В том, что если ты только с конем понял друг друга и на одной волне, все, он и подчинится, и он тебя чуть ли не защитит. Вот. Потому что были такие случаи, что конь защищает. Может к хозяйке или к хозяину никого не подпустить. Они свою территорию знают. Вот. Сиен тут даже собак выгоняет. Вот собака забежала, и он кидается на нее, и собака убегает отсюда. Вот. Денек тут как-то более лояльно немножко относится. Но тоже чуть-чуть, раз уши прижали, морду вытянул и вперед. Вот. Помнишь, когда я взял внучку на руки? Вот. Он меня взял, атаковал тут же. Я его кормил, вот кормил Денька. За ревность. Может быть. Потому что если я подхожу и глажу Сиена, Денек подлетает и его отбивает в сторону. Вот. Это ревность у животных, ревность и все. Так что тут как, ну свой характер у животного, вот. Тем более животное большое, животное сильное. И знает они прекрасно свою силу знают. Вот. Потому что стоит ему только вот так вот головой мотнуть, и от него отлетает. Вот. Сегодня герой нашего репортажа работает в охране, сторожем. Работа сутки через трое. Удобный график дает возможность найти время для полноценного ухода за своими любимцами. Все планы, как и вся жизнь Александра Бугреева, связаны только с лошадьми. Сегодня он мечтает о карете, чтобы, запрягая 2 жеребцов, катать свадьбы, выпускные и организовывать массовые мероприятия. Радовать ленчан, ведь общение с лошадьми заряжает энергией, дает сил и просто повышает настроение. Даже могу к детскому садику подъехать, всю группу посадить, их запрячь 2 лошадей, и всю группу посадить, вот, и поехать там на день рождения, в кафе могу отвезти их туда-сюда. Ну, для ребятишек это же радость, вот. Хочу 3 сделать, чтобы 3 была в Ленске, вот как там стоит. Вот. Могу, например, и свадьбу даже вот сделать, могу и компанию всю, вот, посадить, 2 лошадей этих запрячь, посадить всю компанию, вот, и вперед. Но так, чтобы с куражом только, с песнями, с гармонией, с песнями, пожалуйста. Но самое заветное желание Александра – построить дом на участке, где сегодня находится пока только небольшая избушка. А вот здесь хочу поставить дом. Он гараж стоит уже, вот здесь хочу поставить небольшой дом и полностью обжить вот это место, потому что, мне здесь будет лучше, чем в квартире. Я лесник вот, и мне в лесу нормально, а в квартире как-то не очень. У Александра Николаевича есть еще 2 мечты, о которых мужчина нам с удовольствием рассказал. Вообще-то у меня была мысль такая, от границы Якутская, Иркутская область доехать до города Якутска на лошадях. Ну, это, допустим, в марте месяце, когда уже мороз немножко спадет. Вот у меня такая, мечта, мысль и все. Ну, получится, не получится. Ну, цель есть, значит, вперед. У него другая мысля была. Мечтает все на патом съездить. Папа, тоже на лошадях? Да, на патом. Это вот, если отсюда брать, вот, допустим, вот с этого места брать, это значит, километров 50 на ту сторону Лены. Ну, если по прямой брать, там течет река. А лошади вплавь? Лошадей на барже могу перевести, на это, вот. Да, в принципе, могут и переплыть даже, вот, в районе 3-го острова. Вот. Там река, она не обжитая, дикая, вот. Там всего вот столько. Там и рыбалка, там и охота, там просто пожить бы так, знаете, 20 месяцев пожить. Вот. Там просто никого нет, тихо, спокойно. Меня такие места влекут. Вот. Я не люблю, когда много народу и все. Там можно. Почему? Потому что я, вот, когда взял в аренду участок, я там жил один. Вот. Можно сказать, зимовал, да? Да. Вот. Приезжал тогда домой на 2, 3, 4 дня вот сюда. Вот. У меня там сено было накошено. Раз развернулся, обратно уехал туда. Вот. И на субботу-воскресенье мы с тобой ездили, да? В субботу-воскресенье ездили на
праздники, на 8 марта ездили постоянно. Вот. Зимой. На длинные выходные. На длинные выходные, зимой. хватает, да? Зимой. Очень не хватает этого. Вот. Потому что вдвоем нам хорошо там было. Вот. Ну, лес, тайга здесь, это вообще... Для меня это, ну, как говорится, принял всей душой.